Добрый день! Сегодня будет у нас вторая часть про горло. Ссылку на первую часть я оставлю здесь. Ну а мы с вами приступим дальше исследовать эту тему. Я уже говорила про сухой кашель, какие использовать методы лечения, какая поддержка с помощью эфирных масел и не только с помощью эфирных масел. А сегодня я буду рассказывать про влажный кашель, про ангину, про бронхит и про аллергические реакции. Тоже немножечко так затрону. Если наступил влажный кашель, когда он наступает? Когда слизь, она стекает по горлу, и вот все время хочется откашляться. И особенно вот эти приступы кашля, они бывают утром и вечером, когда, например, было горизонтальное положение, и мы встаем вертикально, и когда мы и ложимся спать. В принципе, все методы, которые я говорила в предыдущем видео про полоскание, про промасливание вашего горла, стоп, это все остается, но немножко меняются масла. Они тоже будут эффективны, но при влажном кашле лучше всего использовать это у нас эвкалипт, розмарин и лайм. Можно еще второй вариант использовать, это бриз плюс орегано. Это уже когда инфекция опускается ниже дыхательных путей и, например, уже в бронхит перерастает, то мы, естественно, также промасливаем грудь, шею, заднюю поверхность спины, да, где у нас бронхи, легкие находятся. И третий вариант, например, я вам предлагаю смесь, это лимон, мята и эвкалипт. Я обожаю эвкалипт, и мне кажется, это вообще шикарное масло, мне вот его хочется все время вдыхать. Если у вас есть хвойное, например, пихта, сибирская пихта, дугласовая, тоже прекрасно будет все это работать. Есть еще такое лимитированное масло, ну вдруг у вас оно оказалось, равенсара. Оно шикарно работает, и оно есть в бризе, в состав бриз наш респираторный. И те же масла, да, что я перечислила, эвкалипт, бриз, орегано, также мы в диффузор тоже можем использовать. Это у нас будут сухие ингаляции, да, как мы делаем, давайте я напомню, раз я такую возможность, тут не упущу такую возможность, у меня равенсара, растираем в ладонях и вдыхаем. Вы можете вдыхать не только носом, но и горлом, это же кашель, поэтому вдыхаем вот эти все эфирные масла и как можно глубже. И многие люди, кстати, говорят, когда используют масло бриз, что легкие начинают раскрываться и по-новому дышать. Кстати, у бриз есть у них такой стик твердый, и им можно как раз тоже проекцию груди, да, легких наносить. И будут вот эти ароматы, запах, то есть в твердом варианте тоже можно сделать. Вирусную смесь мы оставляем, наносим также на стопы, на позвоночник. Можете чередовать, например, нанесли эвкалипт, да, там, с лимоном, с мятой, а следующее, через 2 часа вы можете противовирусную смесь наносить, который состоит из 5 масел. Напомню, это онгард, это ладан, лимон, чайное дерево и смесь онгард. Обязательно пьем воду. Также можно на литр воды взять 2, 3, 4 капли лимона. Ну, начинайте с пары капель. Я думаю, хорошо, обязательно взболтайте воду или перемешайте ложкой и пейте. Водичка лучше теплую, тепленькую, не горячую, не холодную, а именно теплую воду. Тем более, когда зима, осень, вообще лучше холодное питье не употреблять. Можно также взять ложку меда, капнуть туда онгард и рассасывать такой мед. Если у нас это все перерастает в бронхит и пневмонию, в любом случае пневмония, ну точно под наблюдением врача, потому что это очень серьезное заболевание, нужно обязательно прослушаться. И что мы делаем? Мы подключаем обязательно орегано и тимьян. И все вот эти масла, всю противовирусную смесь, мы в более меньшей концентрации. То есть, условно говоря, на 1 каплю эфирного масла 5 базового масла, то здесь мы концентрацию можем снизить. Есть люди, которые используют, например, онгард в чистом виде, чайное в чистом виде. Да, это можно использовать, например, кожа может немножко покраснеть, но вот на стопы, в принципе, нормально. Но почему я всегда рекомендую использовать с базой? Потому что площадь покрытия, она будет больше. Капелька, она у вас, ну вот покроет вот столько, да, но нужно как-то ее размазать. И она испарится, эфирные масла быстро испаряются.
И площадь поверхности нанесения будет больше и дольше будет воздействовать. Но если вы нанесете в чистом виде бриз, например, онгард на стопы в чистом виде вы нанесете, чай на дерево, ну чай на лаванду и так можно в чистом виде наносить, ладан обязательно, то это можно. Но орегано и тимьян, конечно, в чистом виде не стоит наносить. Итак, тимьян, он классно работает с респираторной системой, с бронхи, легкие, все будет очень мощная атака на вирусы. Так, что еще я забыла сказать? Значит, концентрацию снижаем, то есть эфиров и базового масла меньше на эфиры. А опять же, делаем постоянно, каждые 2 часа. Если вдруг поднялась температура, тогда мы горячие масла убираем. Это орегано, тимьян, онгард. По желанию. Сама компания не говорит, что при температуре их нельзя использовать. Как мы будем снижать температуру? Мы используем мяту, лимон, эвкалипт. Если начинает знобить, прям вот холодно, тогда аккуратно. Можно, да, тело легкой тканью, чтобы совсем не колотило, и смачиваем в комнатной, в теплой водичке тряпочку, там пару капель мяты, и обтираем лоб, локтевые сгибы под коленками, можно тело обтереть, но чтобы комфортно было, потому что вот у меня у дочки была температура, я, например, очень аккуратно, я прям ложила тряпочку, и она у меня так лежала, температура, она чуть-чуть падает. Но смотрите, эфирные масла, в чем разница от лекарств? Лекарства могут сбить температуру, да, тут такое палка о двух концах, но тем не менее иммунитет падает. Эфирные масла, как я говорю всегда, заходят в клетку, помогают очень мягко охладить организм. Температура может возвращаться, но эфирные масла так и работают. Температура может подниматься, опускаться, подниматься, опускаться. И таким образом вашему организму будет намного проще справиться. Когда вся болезнь будет сходить уже на нет, не нужно быстрее бежать на улицу по делам, убирать квартиру, все брать обязанности. Дайте себе возможность расслабиться. Если начинает болеть грудь, вы можете взять диблю. У нас есть в семейной аптечке вот этих 10 базовых масел. Вы можете взять диблю и растирать те места, которые у вас болят. Оно охлаждает и снимает болевые ощущения. Когда кашля уже вот этого нет, вот этих позывов, если нет пневмонии, ангины, продолжайте хотя бы утром, вечером наносить эфирные масла на грудную клетку, потому что неизвестно, что там еще, возможно, какие остатки сидят, спящие эти вирусы, бактерии, что там находится. И если у вас нет тимьяна, тогда орегано. Но тимьян очень хорошо работает с бронхолегочной системой, но орегано тоже. Поэтому я вот не могу выделить какое-то одно масло, они для меня примерно на одном уровне. Я орегано в принципе люблю, даже просто использовать перед сном на стопы наношу его. Дальше рассмотрим ангину. Ангина у нас бывает разная, и если раньше всегда прописывали антибиотики, то сейчас уже врачи немножко отошли от этой схемы. То же самое, что и с отитом, да, сейчас это не показатель, что надо сразу антибиотики принимать. В любом случае вызываем доктора, чтобы он посмотрел, чтобы он сделал назначение, потому что есть такие виды ангин, которые делают, сдаешь лабораторное исследование или какие-то экспресс-тесты сейчас появились, и определяется, нужен антибиотик или не нужен, да, там какие-то стрептококковые инфекции, я могу путать, потому что это очень серьезные могут нести последствия на сердце. Но, как правило, ангину можно вылечить, естественно, в домашних условиях, без антибиотиков. Обязательно это выполаскивание. Мы делаем полоскание также с солью плюс онгард. Можно смазывать, если это взрослый, в чистом виде на палец чайным деревом и онгард тоже каждые 2 часа. Также мы берем противовирусную смесь. Также мы можем сделать ролик с разведением с базовым маслом. Это онгард плюс имбирь, Если это более серьезно, как стафилококковая, я могу ошибаться, стафилококковая, то это мы берем, в названии я имею в виду, то онгард плюс орегано, да, орегано очень сильное, уже миллион раз в этом видео сказала, какое мощное это масло. И если высокая температура, а если горло обложено, то, конечно, температура, она очень будет высокая, поэтому аккуратно будете в эфирных маслах, горячих, да, орегано, тимьян очень с осторожностью используем, даже, наверное, при высоких каких-то цифрах, просто помочь нужно организму
справиться. И, конечно же, пьем теплое питье, морсы. Обязательно используем диффузор, да, и при пневмонии, бронхите, при соплях, при всем всегда используем диффузор. Это самое такое приятное и самое минимальное, что вы должны обязательно сделать. Можете там на 30, на час, на 2. Я говорила, что все по-разному используют диффузор. Кто-то круглосуточно, и у меня вот я пока работаю, у меня диффузор уже часов 5 работает, мне хорошо. Поэтому все эти же масла. Орегано, он вообще чудесно в диффузоре, особенно в зимний период. Взяли пару капель, покапали орегано, очень мягко будет работать. Ну, конечно, не с изголовья кровать, а поставили его там, например. А если диффузор у вас стоит рядышком, то одну капельку, там, одну орегано и 2-3 лимончика. Вообще прекрасно будет. Если есть аллергический какой-то кашель, потому что тоже такое у вас 3 масла, и даже если у вас нет еще эфирных масел, вот это трио, хотя бы базовое, вы можете приобрести лимон, мята и лаванда. Если есть какие-то аллергические реакции, то мы берем, дышим с ладоней. А если взрослый человек, можно и вовнутрь применять после 6 лет, да. И эти масла доTERRA высокого терапевтического класса мы используем при аллергических реакциях. И мои клиенты, которых детей, например, и у них самих есть какие-то аллергические проявления, и они уже неоднократно говорили, что это какое-то чудо, используя мяду, никакого чихания, наоборот, все вот эти проявления, они облегчаются и сходят на нет. Если у вас еще нет эфирных масел, такого высокого качества, 100% чистых и 100% безопасных, которые можно использовать с самого момента рождения детей. Представляете, насколько они безопасны. И ими пользуются и детки, и младенцы, и девушки в положении, и люди, которые находятся на особом лечении, и также люди более преклонного возраста. Вы хотите попробовать эфирные масла, обязательно пишите мне, если у вас есть какие-то вопросы. Самый выгодный вариант приобретения эфирных масел — это с регистрацией. Почему делается тут регистрация? Потому что, чтобы у вас был консультант-проводник, который вам все расскажет, ответит на все вопросы, чтобы, не дай бог, вы орегано не накапали себе в глаз. И здесь подобраны 10 масел, самых универсальных. И вот сегодня я говорила вам про боль в горле, еще 2 эфира был про нос, про уши, и вот это как раз здесь использовались все масла, практически, да все, которые вот я говорила, все 10 масел, они здесь используются. И онгард, иммунная поддержка, и бриз, бронхолегочная, чайное дерево, лимон, лаванда, мята, всего не перечесть. Тут есть выбор, или вы можете приобрести коробочку 10 масел по 5 мл, или вы берете большой набор, там по 15 мл, плюс еще в подарок вам идет диффузор и куча подарков. Одно масло тоже можно приобрести, это будет немножко дороже, нежели чем в наборе. А если вы будете приобретать масла с рук через Вайлдберрис, Озон, через Авито, это запрещено компанией, поэтому знайте, вы предупреждены, что те люди, которые продают вот так масла, это запрещено, и это нелегально. Поэтому мы делаем все официально, через официальный сайт доTERRA, все проводим регистрацию, и у меня есть специальный номер, я являюсь официальным wellness-адвокатом компании, и у меня есть своя компания, также я обучаю бизнесу, и я буду рада, если вы присоединитесь к нашей нашей дружной семье. У нас есть закрытый чат Telegram, где мы ведем активную поддержку наших участников. И также вы можете пройти обучение в нашей аромашколе Сальвия. Академия Сальвия, она появилась первая на русскоязычном пространстве, и это единственная школа, которая ведет все лекции вживую. Да, у нас есть запись, но мы предоставляем запись своим ученикам, которые проходят обучение, но в прямом эфире вы можете задать все вопросы. Это настоящий эксклюзив, такого больше нет у нас. Обычно как все делают? Записывают, выкладывают, и новый материал, он очень редко выходит. Мы стараемся все вот новинки, все новости, все изменения сразу отслеживать и давать людям. В этой школе я тоже являюсь спикером, я веду одну из тем, которые там есть. Кстати, темы абсолютно разные: и пищеварение, и поддержка дыхательной системы, дети, и эфирные масла,
нагрузка токсическая на организм, гормональное здоровье, очень много разных тем, поэтому и потом еще тоже, когда вы уже пройдете нашу академию эфирных масел, потом будут тоже тематические эфиры. В общем, если есть желание, то, конечно, можно информацию почерпнуть у нас, у первоисточника. Мы очень четко отслеживаем не то, что дают все ароматерапевты, каждый кто во что гораздо, а мы именно от первоисточника, от компании обучаемся и проходим официальное, получаем оттуда всю официальную информацию. У нас команда, она же из любых уголков мира, поэтому если вы зарегистрированы, например, в Эквадоре или на Бали, то или в Индии, то без проблем мы все сделаем. Точно так же эфирные масла дадут. И человек из Чили получит точно такое же эфирное масло лаванды. Оно будет у всех одинаковое. То есть нет такого, что мы разным странам, как многие, кстати, продукты у нас продаются, один и тот же порошок, казалось бы, марка, да, но состав-то немножечко разный, качество все-таки разное у них будет. То у эфирных масел компании doTERRA оно будет идентичное, оно будет одинаковое. Спасибо большое за ваш просмотр. Не забывайте ставить палец вверх, подписывайтесь на мой канал, обязательно комментируйте, хотя бы напишите, мне понравилось видео, или могли бы вы еще о чем-то рассказать. Я буду благодарна. Всего хорошего, будьте здоровы!